Сказать, что сильно усилил игру, я не, не буду так браться, но рад, что помог команде победить. Ну, конечно, я пропустил две, две недели, и еще, еще состояние не, не то, нет какой-то легкости, потому что в основном занимался в тренажерном зале, и э, нужно работать, набирать форму, так что это буду и делать. Есть, есть время до, до следующей игры сборной, и надеюсь, что наберу нужные кондиции, чтобы помочь сборной. Ну, когда вот соперник так плотно обороняется, собственно, креатив в атаке, где его вот вытащить из себя? Мне лично кажется, конечно, конечно тяжело да, против таких команд, которые обороняются практически всей командой и стоят там на линии штрафной. Ну, поэтому нужно, нужно что-то придумывать и пытаться, пытаться сыграть как-то нестандартно. Тогда у нас будет появляться момент. Ну, в принципе, выручил Сидорчук своим отменным ударом с дальней дистанции. Вот это и нестандартное решение, ну, как, как по мне. Потому что никто не ожидал, что он пробьет. Да, конечно, это полностью его заслуга попал. Но если, если не бить поворотом, то, то, то как, как мы будем забивать головы? Поэтому, конечно, Сергей молодец и полностью в этом голе его заслуга. Нестандартно не это еще когда защитники подключаются к атаке, тот же Тымчик. Нет, ну я не говорю, что нужно в каждом моменте играть нестандартно, потому что это будет вообще хаос на футбольном поле. Но я думаю, что от линии атаки нужно какие-то нестандартные действия, чтобы вскрыть такую массированную оборону.